страха. Дети мои или иной, слушая эту грамоту, не посмейтесь над нею, но примите ее в сердце свое, и не ленитесь, но усердно трудитесь. В дому своем не ленитесь, но за всем наблюдайте. Не полагайтесь ни на тиуна, ни на отрока, чтобы приходящие к вам не посмеялись ни над домом вашим, ни над обедом вашим. На войну увидя, не ленитесь, не надейтесь на воевод, ни питью, ни еде не предавайтесь, ни спанью. Сторожей сами снаряжайте, и ночью, расставив охрану со всех сторон, спать ложитесь около воинов, а вставайте рано. Оружие не снимайте с себя в торопях, не оглядевшись. По ленности внезапно ведь человек погибает. Лжи и пьянство остерегайтесь, оттого душа погибает и тело. Куда бы вы ни держали путь по своим землям, не давайте отрокам причинять вред ни своим, ни чужим, ни селам, ни посевам, чтобы люди не стали проклинать вас. Везде, куда вы пойдете и где остановитесь, не напоите и накормите просящего. Более же всего убогих не забывайте и подавайте сироте. И вдовушку рассудите сами, а не давайте сильным губить человека. Ни правого, ни виноватого не убивайте и не повелевайте убить его. Мы люди грешны, и если кто нам зло сотворит, то хотим его поглотить, кровь его пролить скорее. Если же вам придется крест целовать, то, проверив свое сердце, целуйте только на том, что можете выполнить, а целовав, соблюдайте свое слово, ибо, нарушив клятву, погубите душу свою. Гордости не имейте в сердце и в уме. Смертны все, сегодня живы, а завтра в гробу. Все, что имеем мы, дано нам на малое время. Старых чтите, как отца, а молодых, как братьев. Более же всего чтите гостя, откуда бы он к вам ни пришел, простолюдин ли, или знатный, или посол. Если не можете почтить его подарком, то угостите его пищей и питьем, ибо он прославит человека, проходя по всем землям, добрым или злым. Все, что хорошее умеете, того не забывайте, а чего не умеете, тому учитесь. Ленность ведь мать всему дурному. То, что хорошее, кто что знает, того забудет, а чего не умеет, тому не научится. Если забудете это, то чаще перечитывайте мою грамотку. Тогда и мне будет не стыдно, и вам будет хорошо. Спасибо.